Привет! Добро пожаловать! Сегодня мы будем готовить шаурму. Хлоя купается в море. У нас появилось 2 огромных цветка и многое другое. Приятного просмотра! Наверное, какое-то количество в последнее время нам подарили. Вот таких вот 2 красавчиков. Это... только что гуглила, забыла. Драцен. Ну, короче. Подпишу, если что, если кому-то вдруг интересно. Папусь, да, я про цветы хочу рассказать. Ну, в общем-то, да, хочу я их всех, наверное, положить в ванну, сбрызгать немножко. Вот, мопсик, конечно, хочет, чтобы я уделяла только ей внимание, да? Папусь, ну, что? Заманивает, заманивает! Ну, короче, все, сейчас начну. О, господи, какой тяжелый. Такой мопсик тяжелый. Что такое? Что? Так хочется немножечко тульского пряника. Ну, никак не разрешает никто. Допустим, нельзя. Она такая, тогда я просто лягу рядышком и просто буду нюхать. Да, кабачочек? Что это? Ну, нельзя, тебе сладенькое нельзя. Ну вот она умница, да, вот никогда вот не возьму. Да, это откуда я знаю этого актера. Ну-ка, вот откуда я знаю этого актера? Я не могу понять, откуда он. Ну он хотя бы какой-то положительный герой. Не, ну до этого. Короче, я не могу понять, что это за актер. Ну, он играл что-то положительное, да? Но мне как кажется, что у него доброе лицо. Вот он. Он был толстый? Блин, ну такой знакомый. Ну дай подсказку хотя бы. Лапусь, а ты-то что ругаешься? У нас тут это чаепитие. Тульский пряник, который хочет сильно, очень сильно, мопсик хочет. Фильмец. Чайковский. Цветок. Леш, ну кто это? Ну реально очень знакомый. Непонятно, короче. Вышибалы. Пусть Хлоя вообще просто... Мистер и миссис Смит. Клетка, отец молодой, кадры. Криминальные боссы, развод, 4 Рождества, дружинники. А, все. Дело в тебе, скрытая угроза. Я его в комедийном. Дилемма, да. Вот он. Он снимался. Ну неужели ты не сериалы знаешь, что он не что он снимался в этом? Он снимался с Дженнифер Энистон. Да. Развод по-американски. Да, это этот же развод по-американски. Это этот актер. Это Винс. О, а это. Это Винс Монстр. А ее вспомнил? Да. Она, короче, этот актер, он просто реально стал такой брутальный. Это вот он. Винс Вон. Вот он. Ой, он такой этот стал взрослый парень. Серьезно. Просто вообще собаку...
Мама, Олег, ты если что за ней поплывешь, если она утонет. купание. Моя водичка. Ой, она просто причем... Она носится вот так вот вдоль берега. Потом ей становится жарко, и она идет. Ну, хотя довольно не жарко. Я покажу коротко, а жарко. Вот как жарко. Ветер еще дует. Да? Ну, мопсику ничего не дует. Мое купание. Ой, мокрая какая. А, как красавчик. Мистер красавчик. Все, посиди чуть-чуть. Просто она мокрая и села на... Это пипец, короче. Просто если бы не волны, она бы поплыла, я тебе честно говорю. Просто волны ее немножко ее бесит. Смущает. Как на тени. Смотри, смотри. Кабачочек, а что ты делаешь? А мне с ним просто вода течет. Даже не подходи ко мне, вот честно. Хлоя. Да кто кусает? Лапуся, не надо кусаться. Ай! Хлопусь. В следующий раз этот запеканчик, который мы сегодня делали опять шаурму, сделаем и намочим собаку. Просто вообще. Гуляет. Вообще гуляет, она причем, ну такая, типа, погуляет, и пойдет, покупается. Почему нет? Да? Why not? Мокрая спина уже. Быстрее, быстрее. Она такая грязная, я вообще не знаю. Я вот только что Олегу говорила о том, что это... Надо теперь полотенце собачье всегда иметь в машине, потому что вот такая у нас собака любит купаться. Причем она найдет воду везде. Согласись? Мотанула. Просто она разгоняется, я не знаю, за секунду до 60 километров в час. Давай, кори. Я буду огурцы. Ты хочешь сюда добавить огурцы? Я буду огурцы. Манго, один кусок остался. Нормальный лаваш, а не вот это. Ну, давай. Хорошо, давай. Делать нормально. Сколько, 5 хватит? Я думаю, да. Нет, ты сделай его в этот. Мы Ну я его что-то хочу зажарим. цельное. Ты хочешь омлетиком? Ну давай целую, хочешь? Думаю, что будет прикольно. Или омлетиком сделать. Че, вот это закатываю, да? Давай, ну это тоже надо есть. Может быть, сделаем типа чипсы вот эти вот. Подсушим его. Видел, да, как делают? Опа. Что-то тут как будто... Уже не могу. Какая красота. Значит, ты что... А, я понял. Мгм. Ты лист салата был ложить? А что, мы их можем вот на горячую сковородку Они сюда чистые, просто да? Да, конечно. Просто на горячую сковородку ребром, знаешь, чтобы оно типа как заштопилось. Лучок тоже очень помогает. Ой, Да, ты да, яйцо клево. порезал.
сыр, может, пропекся. Может, мне вот так перевернуть? И оно типа запечатается, что вряд ли, да? Вывалится. М? Все. Ну. Да. Нашего самовара. Слушайте. А вот там ящики. Чего? Да. Ты какой хочешь чай? Может быть, этот? Эрл Грей? Давай. Почему надо, ну, в 2-3 слоя? Потому что, ну, они рвутся. Ух ты ж. У тебя вообще бомбовый. У меня тоже бомбовый. Вообще. Ну, у меня это так задумано, что у меня Да. раскрыто, я хотела раскрыть. Это у тебя панини получились. Только панини это... Папусен! Все, сейчас я чай заверну. Ну, немного, да? Ну, половинку хотя бы сделай. Половинку сделай. А, да, все нормально. Все, нормально. Там хрустит. Тебе без сахара? Такой хороший цвет, и грех не воспользоваться. Очень вкусно. Надо будет один лаваш на одного. Хлой. Ну так толстый будет. Почему? Тогда не развалится.